Блин, время 4 часа всего. На улице темень капитальная просто. Я сейчас нахожусь на парковке, на такой большой, на 2-м этаже. Просто жесть вообще. Ну здесь еще вот вроде как видно от машин, от всего. Вот, что светло. А так, конечно, темнота полная. Просто вообще жесть. Вот я здесь возле магазина. Так, вот, XXX Люс называется. Темнота примерно вот такая вот. Во, вот так вот, если смотреть, да. Жесть вообще. Вот это зима.